И всем Куда привет, ребята! Сегодня мы с Настей X проходим мертвые рельсы. Положи золото! Нет! Это мое. Я вообще потерялась. А ты меня нашел. Но это все равно мое. Да, положи золото, боже. А оно нам вообще нужно? Да, его продать можно. Все, поехали, уже ночь. Уже ночь, заходи. Иди сюда, иди сюда. Я не могу. Боже, повернись Ну боком. ладно, я Боком повернись. Боком повернись. И пройди. Я не умею. Вот так. Я не умею. У меня не получается. Ну ладно. Нет, Я тут переночую. тебя там монстры убьют. Погнали дальше. Ну, едь быстрее, быстрее, погнали. Да погоди, ты, я еще не зашла в кабину. Все, поехали. Сейчас, погоди, я остановлюсь. Древняя, сейчас. Там надо зомби, ну ладно. Останавливайся. Настя, городская ученый. Да замолчи, Настя, стой. Да куда? Ладно. От зомби подальше. Ребята, помогите. Что это? Там. Настя, погнали лутаться. Ой. Я вышла нечаянно. Ой, у меня пистолета нету. Дай. Нет, Настя, я тебе ничего не дам. Ну ладно. Иди сюда. Я сейчас лопатой кого-то отколупасю. Да, знаем мы тебя. Как... Кто хулиганит, тот по попе получает. Давай попу сюда. Да, Настя, мы знаем, как ты там уже оборонялась против зомби, да? По попе получает. Давай попу сюда. Да, Настя, помнишь, как ты оборонялась в тот раз? Как ты хорошо воевала с зомби в том Кто видео? хулиганит, тот по попе получает. Давай попу сюда. Нельзя хулиганить. Ой, до свидания. Я же говорил, ты должен... По попе получает. Давай попу сюда. Нельзя хулиганить. Ребят, короче, у меня халявная помощница, она бьет всех, урон мне не наносится, а наносится только ей. Шикарно же. Ой. Кто хулиганит, тот по попе получает. Давай попу сюда. Нельзя хулиганить. Да, ребят, сорян, я, конечно, плохо играю тут на этой винтовочке. Да замолчи, да уйди! Убейте меня. Настя такая, мама, я в Ютубе. Я в Рутубе и в Ютубе. Я вообще везде. Настя даже в шортах. Кто хулиганит, тот по попе получает. Ребят, вот я клянусь, она сейчас Нельзя сдохнет. хулиганить. Нельзя хулиганить. Настя, ты сдохла! Ребят, я же говорил, что мы не продержимся так быстро. А мне хорошо, я тут отдыхаю. Ой, а почему я не умер? Да потому что я тебя возродил. Странненькая. Настя странненькая. Странненькая. И они их есть хотят. А у меня нету мозгов, но я их есть не хочу. Я зомби наоборот. Вот так вот. Сейчас я допрыгаю. О, круто. Да блин, я на лестницу забраться не могу. Вот твоя лопата. Вот. Мне уже лопата, я все равно взять не могу. Вот твоя лопата, гениус. Не нужна мне уже лопата. Знаешь, что можно с тобой делать? О, братва, здрасте. Братья, здрасте. Куда вы? А я? Та самая, которая сдохла и следит за Денисом. Вот тут будешь. Там код. Я знаю, Какой-то. 5, 5, 6, 6, 4. Ребят, запоминаем. 5, 5, 6, 6. Сейчас, погоди, я запишу. А ладно, не запишу, у меня иначе запись прикрыт. Круто. А как забирать? Я не умею. А, точно, я сдохла, я уже ни с чего не соберу. Ребята, молчи. Боже, как это странно выглядит. Согласен. Я как будто гипноденс какой-то выделываю. А тут неплохой. Надо Кстати, а несколько. тут зомби можно продать? Тут зомби можно продать? Нет. М, Но тут Ну ладно.
знаешь, я бы, конечно, с радостью продал вот это все. Ой, не продал, а по-быренькому сам сейчас за секунду все бы сделал. Типа, продал вот это все, по идее. Да, не, извиняюсь, не продал, а затащил бы в поезд, но кое-кто очень далеко уехал. Да, Настя? Да что я-то? А ничего. А вот ты ничего, а я чё, да? Да. Ты тоже ничего. А я чё? Только ничего. А Тима чё? А Тима чё? А Тима чё? А Тима чё? Это все Тима виноват. Это все Тима. Настя, извини, но я использую бандаж. Настя, мы что, пропустим, что ли, вот эту штуку, чтобы тебя возродить, да? Что такое бандаж? Бандаж — это штука, которую можно возрождать или исцелять. 2, 1, 1, 6, 6. Понятно. Но мне не нужна. Я могу твою лошадь перетащить. То есть я тоже могу взаимодействовать еще. Еще. То есть я еще полностью жива, только наоборот я с бонусом. Настя, Я то с есть, бонусом. Настя, то есть я жива, но не жива. То есть я могу перетаскивать предметы и двигаться просто в замедленном. То есть я не жива, но... Точнее, я жива. Но я с бонусом. А, не могу. Сейчас, погоди, я твою лошадь перетащу куда-нибудь. Ладно, не буду, так уж и быть. Настя, жаль, конечно, тебя в мешок нельзя запихнуть. Иди сюда. Ну ладно, сейчас дочопаю до этого, до поезда. Давай, пока. Удачной... Настя, удачной тебе поездки. Я могу, кстати, уже и сама пойти, просто это будет долго. Я могу сама пойти, ведь на меня зомби все равно не реагируют. Голода, хп у меня не будут сноситься. То есть у меня все прекрасно. Я просто буду медленно идти, и все. Так у меня все прекрасно. Настя, я бы не сказал то, что ты будешь идти вообще. Ну, ты будешь ползти. Я тоже не уверена, что я буду иду. Я буду скорее прыгать. Нет, ты скорее Как будешь тру- ползти. Настя, О, пока. ночь. Пока. Ну, пока. Я до тебя когда-нибудь через лет 5 допрыгаю. Да, когда идешь, я тебе помогу. Денис, я тут. Здорово, привет. Смотри. Опа. Помоги мне забраться. Да ты издеваешься. Помоги мне забраться. Хочешь, я тебя сожгу? Через миллион лет дочопаю и... Типа да. Ну, типа Погоди, нет, я ну, типа да, ну, типа ты не это, ну, типа ты не то. Так, ребят, Настя, хочешь мы тебя... мы можем сдохнуть, мы можем не сдохнуть. Давай не сдохнуть, а я продолжу как-нибудь трупиком. Интересно. Нет, я тебя возражу. Ты не переживай. Сейчас, погоди, я пытаюсь на поезд залезть, чтобы хоть как-то поехать. Сейчас, погоди. Их. Да ты издеваешься! Ты меня переехал. Ладно, мне все равно уже ничего не будет, я все равно уже умер. А мне вообще по кайфу смотреть, как тебя... Пока. Я обратно пошел. Куда? Туда. О, день! Я могу вылазить. Не могу вылазить. Вы о чем? Денис, Я не могу. Денис, я застряла. Помоги. О, не надо. О, как тут много бизнес зомби. Ой, я говорю за мной, и она ползет медленно-медленно. Вот твоя лопата. В смысле ползет медленно-медленно? Ну, типа, я же на лошади, а выглядит, как будто Ничего. ты ползешь. А у меня лошади нету. Сюда. А, тут уже никого нету. Ну ладно. Там колокольчик. Дзынь. Кстати, ребят, дзынькните на колокольчик, чтобы не пропускать новые видосики. Стой! Я села. Знаете, мне не нужна лошадь. Да. Кстати, Настя говорит правильно. Дзынькните колокольчик, подпишитесь и поставьте лайк, чтобы не пропускать новые видосики. А она сдохнет скоро. Ну да. О, ваза, мусор.
Хочешь мусор? Хочешь, Настя, Я мы пойдем в пещеру? Я тут просто подобрала вазу, там было написано мусор. Тебе нужна мусор? Нет, спасибо. Знаешь что, Настя? Забирай лопату свою. Где? Я ее не нахожу. На! Нигде. Вот. Я лопата. Теперь кто хулиганить, тот по попе получает. Давай попущу, да. На. Да, ты издеваешь. Отдай! Денис, отдай! Тун-тун. Отдай! Вон лопата. Спасибо. Кто хулиганит, тот по попе не получает. Получается, Настя получает. Настя, хочешь в пещеру, от которой... Настя, хочешь в пещеру вообще? Не хочу. Я помню, как в прошлом видео, где, типа, мы нашли тайный участок за домом меня, зомби там сожрали. Не-не-не, я больше... Не, а ты там будешь дома. Зомби. А ты будешь мне... Бизнес. Настя, а ты будешь просто ходить за мной. И все. Ну ладно. Нафиг этого бизнес-зомби. Денис, зачем он тебе? Ребята, на Да. самом деле она сдохнет там. Я все слышала. Картинка! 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 Ой, картинка упала. Картинка. Да ты ее отцепила, Настя! Все, сюда. Нормально. Поехали. Нормально. Тун-тун-тун, сахур. Тун-тун. Тун-тун-тун, сахур. Сейчас я закрою с картинкой, чтобы не выпасть. О, это не картинка? Ну ладно, тоже сойдет. Да, теперь нормально. А, ребят, мы близко, Теперь кстати. ничего. Если что, мы уедем. Стой! Стой! Да, Настя, ну харе! Так я пытаюсь затормозить. Она Быстрее тормози. Она уже затормозила. Зачем ты зашла и пошла? Зашла и пошла. Зашла и пошла, хз. Иди за мной. Иди за мной. Я вылезти не могу. Ну ты иди за мной все равно. Mauvari. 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 Красная луна! Привет, пока. Я уже там Тут все... красная луна! Пока! Настя, обратно на поезд. Там как ты живой? А, это ты. Да, конечно, это всадник без головы. Денис, ты так похож на живой кактус. Спасибо за комплимент. Ребята, она серьезно все разобрала. Как нам это? Настя, скажи, пожалуйста, что это? Это не заход и не выход. Настя! Она села просто на коня. Ой. Да ладно. Понятно. Опять Ладно. ты сдохшая. Ничего страшного. Сейчас допрыгаю до тебя. И правда. Ничего страшного. И правда. Ну, знаешь, реально ничего страшного. Да, просто я ж конечно, конечно. Конечно. Я прицепилась, кажется. Я к лестнице прицепилась. Мне кажется, если ты сейчас поедешь, я увяжусь за тобой. Буду на лестнице ехать. Ребята, Попробуй. ожидаем. Ребята, скорость x2. Mauvari. Mauvari. Да поехали уже. Мы не залутались там, в котором в пещере, в которой мы сдохнем. Знаешь,
Мы уже ни о чем не говорит, только ты, потому что Ребята. за меня это сделали эти, как их, вампиров. Настя, я сдох. Поэтому насчет ними не согласна. Я сдох. А еще я двигаться не... Я двигаться не могу. А я сдох. Все, гарантия закончилась. А я сдох. Ты тоже? Ты тоже? Зато мы теперь в безопасности, может быть. Ну, а на этом до свидания, ребята. То, что досмотрели этот ролик. Спасибо огромное. Да, ну поставьте лайк, подпишитесь. Ага. Ага. Ну и колокольчик Ага. нажмите. Ну и всем пока. Пока.